Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Артиллерия украинских войск вчера вечером сорвала продвижение российско-террористических войск недалеко от Коминтерного. После этого противник изменил тактику. Он перемещается группами по 10-20 человек, маскируясь под так называемое местное ополчение. А Об этом сообщает руководитель группы информационное сопротивление Дмитрий Тымчук. Столкновения произошли также в районе Новотроицкого и Волновахи. Вместе с тем активность российско-террористических групп снизилась. Минувшая ночь прошла относительно спокойно, констатирует информационное сопротивление. Ситуация остается напряженной в районе Луганска, счастье Донецка, Дыбальцева, Красногоровки, Марьинки, Новотроицкого, Широкина. Террористы продолжали обстреливать Донецкий аэропорт. ТЭС в городе Счастье штурмовали опорные пункты украинских военных. Ситуация на, сходе Ситуация на востоке Украины остается стабильной. Ночь на блокпостах, опорных и наблюдательных пунктах прошла спокойно. Начиная со вчерашних 23.57, ни одного выстрела в сторону украинских военных не последовало. Утром сегодняшнего дня продолжается инженерное оборудование определенных участков, рубежей и позиций украинских военнослужащих. Силы АТО направляют свою деятельность на дальнейшую стабилизацию ситуации определенными средствами изолирует районы ответственности, продолжает выполнять задачи по восстановлению мира, покоя, правопорядка на подконтрольных территориях. В Донецке из-за арт обстрела погиб мирный житель, сообщает пресс-служба Горсовета. Вчера вечером обстрелом подверглись Киевские и Кубышевские районы. Также по сообщению координатора группы информационного сопротивления Дмитрия Тымчука, за минувшие сутки семь раз был открыт огонь по силам АТО в аэропорту Донецка. Сегодня в городе спокойно коммунальные службы и общественный транспорт работают в штатном режиме. Россия постепенно выводит технику и свои войска из Украины. Однако на нашей территории остаются не менее четырех тактических групп российских войск, а также тяжелое вооружение, сообщает информационное сопротивление. По данным группы, российские специалисты из переброшенных из Федерации средств создали также системы ПВО в районах Луганска и Донецка. Кроме этого, накануне в Донецк прибыла колонна из шести грузовиков. Об их содержимом местным боевикам не сообщают. Одновременно через пункт пропуска из Варина под охраной на территорию России Выведены три колоны грузовиков, в составе которых также зафиксированы БТРы. Аннексированный Крым становится потенциально опасным для Украины. Над полуостровом исходит военно-стратегическая угроза. Об этом сообщил советник президента Украины Сергей Куницын. По его словам, воды в крымских водохранилищах осталось на полтора месяца, а Керченский пролив уже сейчас не позволяет перевозить необходимые товары в полном объеме. Вскоре он вообще замерзнет. Поэтому россияне или будут вынуждены вернуть полуостров Украине, или захватывать Херсонскую область, поскольку там находятся шлюзы, подытожил Куницын. Рига рассмотрит возможность поддержки украинской армии оружием. Об этом сообщается на официальном сайте Министерства обороны Латвии. На обеспечение вооруженных сил Украины будет обсуждаться в ходе двухдневного визита в Киев министра обороны этой страны Раймонда Виониса, который начинается сегодня. В частности, запланированы переговоры с министром обороны Украины Валерием Гелите. Также глава Латвийского оборонного ведомства посетит украинские военные объекты. Западные партнеры Украины активно меняют пути реагирования и свои военные доктрины с учетом нового типа войны, которая сейчас ведется в Украине. Об этом сообщил заместитель главы администрации президента Валерий Чалы. Он подчеркнул, что сейчас уже все понимают, наша страна останавливает агрессию в Европу. Чалы добавил, что танки и ракетные установки у нас есть, однако существует проблема в отсутствии антирадарных устройств и зашифрованных средств коммуникации. Наши западные партнеры уже начали поставлять это оборудование. 700 украинских солдат все еще находятся в плену у террористов. Об этом сообщат в СБУ. Среди них и кадровые военные, и бойцы добровольческих отрядов. Начальник главного следственного управления Василий Вовк сообщил, что всего в службу безопасности подано около 1700 заявлений о безвести пропавших. Вовк надеется, что в ближайшее время обмен пленными будет происходить более системно и массово в связи с переходом на новый формат процедуры. Напомню, вчера из плена боевиков освободили шестерых украинских военных, в том числе одного пограничника. Об этом сообщил президент Петр Порошенко в своем твиттере. Всего же из-за стенков террористов за время перемирия освобождены 1200 человек. Среди них не только украинские военные, но и гражданские лица, сообщают в Совете нацбезопасности. Это один из шагов, который удалось сделать в рамках реализации мирного плана президента Украины Петра Порошенко. С сентября российская сторона перестала передавать украинскому консульству информацию об украинских военных, находящихся в госпиталях Ростовской области. Об этом заявил генконсул Украины в Ростове-на-Дону Виталий Москаленко. Такие данные, переданные ранее, помогли возвратить на родину около 30 солдат. Дипломат отметил, консульство а достоверно знает о том, что украинские военнослужащие находятся в ростовских лечебных учреждениях и не раз обращалась в российские госструктуры с официальными запросами. Однако с сентября эта информация стала закрытой, что усложняет розыск раненых, а возможно и пленных. Украина и ЕС должны создать такие прозрачные правила на энергорынке, чтобы никто не мог использовать газ как оружие против наших стран. Об этом сказал глава Кабмина Украины Арсений Яценюк на заседании Совета министров энергетического сообщества. Оно проходит сегодня в Киеве. В нем участвует вице-президент Еврокомиссии Гюнтер Рейтингер, министр энергетики стран, членов сообщества. Подробнее нам расскажет наш корреспондент Юля Боднарь. Она с нами на телефонной связи. Юля, здравствуй, тебе слово. Приветствую студии. 12 заседание Рады министров энергетического сообщества открыл премьер-министр Украины Арсений Ценюк. И он сразу заявил о том, что Украина понимает, Россия остается основным поставщиком природного газа в Европу. Поэтому европейскому сообществу и Украине крайне необходимо держаться вместе и сотрудничать. И именно тогда Россия не сможет использовать голубое топливо для политического шантажа и давления. Основная точка соприкосновения. Украины и Европы, по мнению премьер-министра, это газ не должен быть оружием. Вице-президент Европейской комиссии по вопросам энергетики Гютен Оттенберг с этим соглашается и приоритетом Европы называет стабильность поставок газа. Основное требование европейцев к Газпрому это надежность. И министр энергетики и угольной промышленности Юрий Броден заявил о готовности нашей страны к реформированию энергетического сектора. Он также пригласил американцев и европейские компании к сотрудничеству. Именно это, по его мнению, станет важным шагом к энергобезопасности Киева. Также украинская сторона выполняет все условия газовых договоренностей, об этом также заявил министр украинской энергетики. И Украина готова гарантировать транзит голубого топлива из Российской Федерации ВЕС в соответствии с европейским законодательством. Также крайне важно отметить, что в текущем году Украина председательствует в Европейском энергетическом сообществе и основным приоритетом нашей страны является подготовка предложений к обновлению договора о создании европейского энергосообщества. Именно это поможет объединить усилия стран-членов развития энергетики, повысить конкурентоспособность а также создать более эффективные механизмы для взаимопомощи и защиты интересов в сфере энергобезопасности. Также на заседании планируют обсудить вопросы, которые связаны с проектом Южный поток. Но ну, а об этом мы расскажем уже в следующих выпусках. Студия. Спасибо, Юля. Моя коллега остается работать на заседании энергетического сообщества. Ну и все подробности узнаем уже в следующих выпусках. Украина просит МВФ пересмотреть программу помощи с учетом потребностей Донбасса. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Климкин на пресс-конференции в штаб-квартире ООН. По его словам, помощь фонда очень важна для стабилизации украинской экономики. Однако во время разработки и утверждения программы помощи не принималось во внимание развитие ситуации на Донбассе. Поэтому в нее необходимо внести изменения с учетом актуальных потребностей украинской экономики, подчеркнул Павел Климкин. Напомним, в апреле МВФ одобрил двухлетнюю программу стендбай для Украины в объеме 17 миллиардов долларов. Первые 3 миллиарда 200 миллионов поступили в начале мая, еще миллиард 39 миллионов в начале сентября. Национальный банк Украины на своей странице в Фейсбуке разъясняет положение постановления номер 551 от 4 сентября о продлении сроков погашения кредитов. Действие документа распространяется на все коммерческие банки, которые на тот момент имели задолженность по кредитам для поддержания ликвидности или стабилизационным кредитам под программу финансового оздоровления. Выплаты по этим долгам должны были состояться с сентября по ноябрь этого года. Не подлежат отсрочки просроченные кредиты, а также тендерные

Премьер-министр Японии Синдзо Абе отозвал приглашение президенту России Владимиру Путину посетить Токио. Причина – обострения отношений между Москвой и Западом на фоне украинского кризиса. Визит планировался на осень этого года, однако японские власти попросили перенести его на весну следующего или на более позднее время. Напомним, что в августе Япония вела санкции против России, Токио заморозил переговоры о либерализации визового режима, свернул ряд экономических проектов и запретил въезд в страну в ряду лиц причастных к дестабилизации ситуации в Украине. В Беларуси стартовала акция «Стоп империя» по борьбе с георгиевскими лентами. Проводит ее общественная организация «Молодой фронт». Активисты считают, что из-за событий в Украине черно-оранжевые ленты превратились в символ международного терроризма, сепаратизма и российской агрессии. А люди, которые повязывают их, потакают идеям русского мира и пренебрежительно относятся к независимости Беларуси. Теперь активисты очищают страну от визуально-российской пропаганды, хулиганством не занимаются, а действуют сугубо по закону, взывает ГАИ. Правила дорожного движения в Беларуси запрещают размещать на лобовом стекле или антенне автомобиля любые наклейки, предметы или атрибуты. На этом у меня пока вся информация. До встречи!